А вы знали, что нельзя просто так разрушать гнезда? В Беларуси вступил в силу запрет. Он действует с 16 февраля по 14 августа. В этот период нельзя обрезать деревья, кустарники, если на них есть гнезда. Да-да, даже чуть-чуть подрезать веточку уже будет нарушением. Что будет, если нарушить? Штрафы серьезные. Для граждан штраф до 30 базовых величин, для предпринимателей до 100, для организаций до 500. И это еще не все. Придется возмещать ущерб природе за повреждение жилища животных. Так что перед тем, как взять пилу или секатор, подумайте дважды. Давайте беречь природу вместе. Она скажет нам спасибо.